Совсем недавно в нашем городе появился такой жилой комплекс «Атлас». Вообще не реклама, просто хорошо. Ребята молодцы, сделали прекрасную набережную, построили хороший большой жилой комплекс, который пользуется спросом. И сами видите, что происходит на пляже возле этого «Атласа». Вообще, Судак преображается, и это здорово. Высокий курортный сезон, июль 2025 года, сумасшедшая жара, море прогрелось наконец-то, и это здорово. Я здесь живу вот так вот.